Привет, друзья! Новый день, новые приключения. Взял заказик недалеко там от своего метро, до метро Аэропорт. Сегодня вообще с утра открываю 0 заказов. Я так обновляю, 0. Ну, бывают тут достаются такие глюки. Выключаю, потом через какое-то время приходит сообщение: мы подобрали вам заказ. Открываю, значит, там 7 заказов всего лишь висит. И смотрю, полная фигня. Полная фигня, и я такой даже особо так и просмотрел и закрыл его снова. Потом собрался, уже вышел, такой, думаю, ну надо заказ взять какой-то. И прям смотрю, вот прям все какие-то непонятные там выкупы, какие-то там еще от метро там километр 750, вот, ну какие-то, блин, эти. Вот. Потом цветы я не беру вообще. Потом вот эти сладкие торты не беру. Шары, гелевые шары там. Либо торт. Как это сказать? Цветы в виде конфет. Потом не беру вот все, что выше 5 килограмм там. И что-нибудь, какие-то горячие продукты. Вот. Там тоже не беру. Я вот только там что-то такое, документы, полиграфия, какие-то там, ну что-то такое в пределах 1 до 5 килограмм. Вот у меня там до 5 килограмм. Ну вот как-то так. Вот взял заказик тоже там. Вот. Какая-то полиграфия, там листочек какой-то. От Владыкина довести до метро Аэропорт. Я вчера был там в аэропорту. Вот сейчас снова туда отвожу. Итак, я уже на месте. Сейчас вот отдаю. Я уже взял еще один заказ. И попал, блин. Ребята, я попал. Что-то смотрю, цена 170 с чем-то рублей. Я такой, я еще, как это сказать, без очков, ну, иногда вот так открываешь, раз. Тоже метро Аэропорт, метро Сокол. Так и обратно, метро Аэропорт. Думаю, ну нормально, что туда-обратно съездил, тут одна остановка. 478 рублей, думаю, вообще документы. Сейчас. Все, отдал заказ, значит, я рассказываю. И я, короче говоря, смотрю, вот видите, вот. Так, и вот это вот, я так посмотрел, 473 рубля. И я кликну взять. Потом давай листать. То есть он, когда, знаешь, ты нажимаешь, он так раскрывается. Оказывается, не 3, получается, туда-обратно, а 4. Сокол, водный стадион, и потом снова сюда аэропорт. Понимаете? Вот. А отказаться я уже не могу. Выехать на заказ придется сделать. Ну хорошо, что хоть тоже тут документы. Единственное, что радует, вот не от этого адреса, всего лишь 700 метров до, где я должен там что-то забрать. И, конечно же, посмотрите, уже все, лето. Правда, не так жарко. Вот потом даже в кофте я прям, может быть, еще, как сказать, раскочегариться сегодня. В то время уже 1:30. Так. Обещают уже после 26-го якобы наступит такая, установится летняя погода. Ну, посмотрим. Ну, а вот этот район, вот аэропорт, Сокол.
принципе, один из моих любимых районов. Что тут? Вот эта часть Москвы, зеленая ветка, мне нравится. Ну, север вообще, север. Серая ветка, там вот этот, туда выше Отрадного, конечно, не очень, а вот это вот до Отрадного, вот это тоже суперская. Рыжая ветка тоже, вот там, где я жил, вот это Свиблово, но там уже, как я уже говорил, в Москве очень многое зависит, даже не от района, а от каких-то конкретных вот там домов. Короче, взял вот этот заказ, смотрите, тут в принципе ничего особенного, тоже какая-то полиграфическая продукция. И мне приложение показывает, то есть можно, конечно, на метро, то есть, ну, проще пешком дойти. Вот прям по этой улице, вот эта улица, она сейчас называется Красноармейская, а потом она переходит в Усиевича. Короче, 1,5 километра, 22 минуты пешком. Вот. То есть я, конечно, могу дойти там 800 метров до метро Аэропорт, проехать одну остановку на метро, там выйти до Сокола. И от Сокола там те же самые 800 метров, там дойти до адреса. То есть получается то же самое, только в профиль. Вот. Поэтому я так думаю, что я лучше прогуляюсь. Вот, 22 минуты. Километр 82 метра, вот так вот показывает. Так что вот так. А потом я сажусь на метро и потом уже еду на этот второй адрес. И потом надо вернуться. Ну, сколько здесь? Полчаса. Там на метро ехать полчаса, час. И обратно полчаса, 1,5 часа. Ну-ка проверю. Проверю, без 10:02. Так, значит, 3:30. 3:30 я должен закрыть. Просто ради интереса проверю, удастся закрыть за 1,5 часа этот адрес. Ну, этот заказ. Смотрите, вот тут даже озеро. Пожалуйста. Озеро. А вон вот этот дом. Чапаевский переулок 3, который... Единственный недостаток этих районов, он, собственно говоря, один. Здесь практически нет нормальных магазинов продуктовых. То есть здесь нет поблизи Ашана. Это вот вам повезет, если вы так от метро идете там, к примеру, и вот на пути там какая-нибудь пятерочка. И то здесь пятерочек нету. Какие-то Монголии вот эти вот магазины. Вот их вот тут вот в округе может не быть. И я считаю, что это как бы, ну, для жителей, для как проблем. Поэтому здесь все в основном доставки. Доставки. Ну, это район не бедный. Это довольно-таки один из лучших, комфортных, я считаю, районов в Москве. Именно, знаете, здесь больше, это, так сказать, старая Москва. То есть вот тем, кому нравятся вот такие вот уже обжитые районы, вот. Потому что сейчас в Москве стали появляться вот эти ЖК, особенно которые уже построены и вокруг которых уже как-то сформировалась вот эта вот обжитая инфраструктура. Они новые, там домам 5 лет всего лишь. Вообще круто, конечно. Я представляю, что будет в Москве через 5-10 лет, когда все вот то, что сейчас строится, все это достроится. И будет просто Москва будет бомбическим городом. Так.
Так, ну что, я закрыл этот один адрес. И на второй адрес он мне предлагает ехать либо на метро, либо на автобусе. Конечно, я поеду на автобусе. До адреса вот как раз вот эти пресловутые 30 минут. Т-43, Т-6. Проезжайте. Проезжайте. Вот тут возле Сокола построили такой комплекс. Тут не поймешь, то ли офисы, то ли это жилые квартиры, то ли апартаменты. Я так думаю, все-таки офисы. Хотя где-то здесь есть и квартиры, честно говоря. Какой-то это ЖК. И вот оно, метро Сокол. Так, значит, Т6, Т-43. Причем так интересно, я вчера был, или не вчера, позавчера, был в том же районе. Войковская, то есть я шел там чуть дальше. Так, вот он, Т-43. Т-43. Чудненько, чудненько. Смотрите, он пустой практически. Не хочет включать. Слушайте, ребят, я быстрее ветра на этом автобусе. За каких-то, я не знаю, минут 10 я доехал. Вот. Даже, наверное, быстрее. Очень быстро. Он прям как-то 3 остановки всего лишь на автобусе. По Ленинградке, по вот выделенной автобусной этой линии. Он ехал вообще, летел, говорю, что прям. И мне тут пройти 750 метров показывает. А от метро, вот если бы я ехал, от метро там дальше. А приложение Достависта вот показывало от метро 750 метров, блин. Вот этот водный стадион, дальше речной вокзал. Помню, там у моего дружбана, у Андрюхи, режиссера, офис был. Не, там киностудия Ночью, мне кажется. Вот. И я частенько к нему ездил. Прям мы с ним бухали. Прям частенько. Частенько. Так прям такие душевные были времена, вам хочу сказать. А на водном стадионе у меня тоже тут одни дружбаны жили. Из Киева, кстати. Вот. Из нашего театра они приехали мне тут, причем занимались таким довольно-таки интересным, серьезным бизнесом. Вот. В итоге они где-то в 2010 или 2011, когда был кризис-то. Ну когда начался вот этот кризис в 2008 году из-за недвижимости, что ли.
Короче, вот начался вот этот кризис с недвижимостью. 2008-2009, вот они еще год что-то копошились. Где-то в 2010-м уехали снова на Украину. Они были представителями какой-то то ли норвежской, то ли финской компании. Там. И жили тоже вот на водном стадионе. Я к ним частенько ездил. Тоже в гости. Вот. Но они меня забанили. Потому что для них я превратился в москаляку. Вы знаете, москаляку на геляку. Вот. Как-то так. Сейчас забавно получилось. Короче, вот отдал это там какие-то визитки, а там они должны поставить печать, значит, на этом бланке. И я его должен отвезти обратно. А так, ну, это девочке отдал, она пошла в бухгалтерию ставить эту печать. Возвращается такая, отдает мне. Тут из бухгалтерии убегает тетка такая. А он еще не уехал? Типа, курьер. А я стою вот прям. Ну, она дверь открывается вот. Оказывается, это не та бумажка. Ну вот, не надо ее отвозить. Я такой думаю, прикольно, не надо отвозить. И мне что-то в голове сложилось, так что мне не надо, получается, ехать к ним. Звоню им такой, говорю, слушайте, тут бумажку не надо отвозить вам, оказывается. Ну, тогда я закрываю заказ, все. Ну, да. Тогда он говорит, ну, он такой говорит, ну, ждем вас. Я говорю, в смысле ждете? Я закрыл, что мне, отвозить-то ничего не надо. Вот. А это забыл, что у меня с того адреса эта бумажка осталась. Ее-то надо отвезти. Блин. А то я бы сейчас закрыл бы, домой бы поехал. Хорошо, что... Ну, я бы про нее, конечно, бы вспомнил бы. Но время 2:30, 14:35, 14:40. Я, наверное, сейчас тоже поеду на автобусе. Можно, конечно, дойти на метро. И на метро, наверное, будет быстрее. Не знаю. Как лучше сделать. Наверное, на метро тут все-таки сейчас. Я пока... Тут что с автобусом? Тут вот этот вот дойдешь до этого Ленинградского проспекта. Там подземный переход надо будет искать. Так. Автобус. А с области автобус, ну, блин, не хочется слишком долго ждать. Тут получается одинаково. Вот я тут дошел. Вот. О, смотрите, люди кино снимают. Снимают кино. Телевидение. И у людей обед. Ну что, как я и говорил, ровно 1,5 часа у меня заняла эта вся поездка, выполнение этого заказа. Так. Ну, конечно, в следующий раз я такие заказы, наверное, брать не буду. 473 рубля, получается, ты выехал раз, два и 3 раза, третий раз сюда вернулся. Ну, вот 1,5 часа я потратил. Вот, все, я на месте. Я на месте.
Вот я вчера ездил по таким офисам, там Сбербанк, Москва-Сити, знаете, такое все. Ну, я бы не сказал, что оно пафосно, оно просто, ну, так прям, ну, как-то на уровне, знаете, вот там люди работают, и я бы на них смотришь, ну, приятно работать в такой атмосфере, в таком вот окружении, архитектура там, ну, это все такое. И вот сегодня я ездил, вот эта типография в полуподвале в каком-то, значит, окон нету, столы такие, как в средней школе, знаете, в такой сельской, завалено что-то такое. На первом заказе тоже типография, там вообще какая-то промзона, заходишь, какие-то, блин, все грязное. В этой промзоне там стоят эти станки, вот эти плоттеры, или там как там у них. Причем одно дело, если был там как бы ремонт такой, знаете, вот есть такие прям, и все так четенько. Тут же нет, тут чуть ли не на земле, блин. И тоже вот эти люди сидят там в этих, за этими столами, работают. И ты такой заходишь, и они такие сидят. Я такой думаю, блин, вот они же там друг на друга смотрят, там, знаете, там. И я уверен, вот они, блин, 70% времени делают вид, что работают. И я уверен, у них там, ну, зарплаты, они там не ездят на вот работают, они там не ездят на каких-то таких вот иномарках там, вот, на шикарных. Ну, зарабатывают они там 50-60 тысяч рублей. Пусть даже 80-90 там тысяч человек зарабатывает. Может быть, тоже где-то приехал откуда-то, платит там за аренду. Вот, и ходит на эту работу. Вот, пожалуйста. И вот он каждый день приезжает. Одно дело, ты приезжаешь в офис Сбербанка, там такой, знаете, красивый. А другое дело, ты вот едешь, там он, может быть, живет где-нибудь еще не в Москве. И едет сюда на работу. А здесь вот работает, представляете, вот, казалось бы, да, для жизни район классно. Но здесь вот только метро, пожалуйста, аэропорт, до которого тут вот получается минут 12, наверное, 15 надо идти. И все. Владыкино, там вот где я брал, там ладно, там хоть МЦК есть еще. Ну вот, пожалуйста. Поэтому о чем это говорит? Это говорит о том, что нет справедливости в жизни. Так вот. Нет